Это необычная сказка. Но и он не Иван-дурак. Он Кощей Бессмертный, каким вы его еще не видели. Резик, Гелик, где вас носит? Мы здесь, хозяин. И в целом мире не найти невесты мне. Пардон, муншер Кощей, вы недостаточно галантны. Я не полюблю тебя, нечисть. Ну, пеняй на себя. На выход. Осталась только Варвара. Начинаются очередные бои за руку и сердце богатырши Варвары. Победитель получит ее приданое. Ты уж поддайся кому-нибудь, а то останешься без жениха. Зачем мне мужчина, если он слабее меня? Почему она делала? Варвара непобедима! Она та, кого вы искали! Помчались! Это похищение! Тебе не сдобровать! Варвара наступает! Удар, удар! Варвара снова атакует! Итог боя, видимо, предрешен! Дюрилась Кощея по уши. Зло опаснее Кощея. Варвара будет моей! Получим ее приданное и завладеем всем миром! Целым светом сражусь ради Варвары! Похоже, ты к ней привязался. Да. Опустись, ворота! Настоящая любовь сильнее любой магии. За мной! А еще говорят, хлеб всему голова. А еще хлеба нет, и друзей не бывало. Картофель хлебу подспорье. А еще говорят... Замолчи! Я мучное не ем, но в виде исключения.